Вітаю вас, я Володимир Тетерук, і це програма «Точка зору». Сьогодні говоримо про мінімальну зарплату. Нову мінімальну зарплату в 3200. Обговоримо цю проблему з координатором громадської ініціативи рух бізнесу Андрієм Гарнатом. Пані Андрію, ну що? Бізнес виходить з тіні. Вже ж зарплату піднімає, все в біло починається. Чи як? Ну я предлагаю просто розглядати з двох сторон. Значить, так звані нові соціальні стандарти. От... премьер-министра Гройсмана, которые в кавычках уже э, названы 3200. Почему в кавычках? Потому что со стороны нанятого сотрудника э, эта сумма она выглядит немножко иначе, потому что 3200 – это та сумма, из которой еще не вычтены налоги. Если мы вычтем э, 19,5% налогов, то на руки нанятый сотрудник получает 2576 гривен. Это та реальная сумма. Угу. Э, ну, мы прекрасно понимаем, что, во-первых… Э, На эту сумму сейчас достаточно сложно прожить, хотя при этом в регіонах до сих пор люди получают зарплаты, которые даже Чекайте, succinct, а Гройсман less... вам будут. А що краще було на 1400 гривень було прожити чи на 1300? А... Так? Ні, він так подивитись и скажет. Да, може он он может так сказать. Ну, значит, это представляется как новые соцстандарты. как новое достижение, новый успех, который на самом деле, получая на руки 2576 гривен, это сложно назвать каким-то успехом, особенно если посмотреть на то, что тарифы, которые сейчас предоставляются населению по мировым ценам на энергоносители, Ані совершенно ніяк не гармонірують вот с этой вот мінімальна зарплата. Ні, ну дивіться, от 3200, Так, от звідкиля, як ви думаєте, як економіст? От взяли вони, вони ж не, не зі стелі взяли 3200. двісті. я так, от як можу, я, я можливо не вігла з цьому да? от сидить Гройсман, дивиться на електронні декларації нашої еліти, так. Дивиться, дивиться, от як на ці суми. Да? Потім каже, для народу треба і так от 3200 буде в саме раз. От так, як секта піфагорейців, знаєте, вони так обожнювали там числа різні. Оце таке число Чи як? От... По моєму мнению, в даному випадку, воно так і произошло, тому що э, в цій сумі 3200 нету ніякого економічного обосновання. Если абстрагироваться от той ситуации экономической от того налогового законодательства, которое мы сейчас имеем, эта сумма она должна быть больше. Это подчеркиваю при нормальной налоговой нагрузке на фонд заработной платы у предприятий. Эта сумма, она, похоже, просто взята от фонаря. Вот 3,200 и 3,200 будет. Теперь давайте посмотрим, как это выглядит со стороны предприятия. По сути дела, раньше минимальная заработная плата она была в два раза ниже. И предприятия, которые могли платить налоги 41,5%, они платили это. Было определенное количество сотрудников, которое числилось на предприятиях по трудовым, но оно, скажем, было более-менее устоявшееся, предприятия работали, платили налоги. Конечно же, большая часть зарплат шла в конвертах. Нашла не потому, что предприятия пытались диким образом сэкономить и положить в карман какую-то доп дополнительную прибыль, просто предприятия не могут экономически обоснованно, Платить такую высокую нагрузку на заробітну плату. Але з конвертів нам Теперь, все одно треба вийти, правильно? Да, з конвертів необхідно виходити. Но для того щоб нам вийти з конвертів, нам необхідно в першу чергу нормалізувати э, нагрузку на фонд заработной платы. То есть сейчас это 41%, 22% э, ЕСВ, НДФЛ 18% і воєнний збір 1,5%. При текущей ситуации, при попавшей экономике, при том, что э, предприятия продолжают закрываться, благодаря этому этим новым социальным стандартам 3200, двести э, э, увеличилась инфляция, сократилось, реально сократилось э, количество рабочих мест. Потому что э, далеко не все предприятия, которые платили налоги с э, минималки. Э, полторы тысячи могут сейчас платить вдвое больше налогов с суммы, которая вдвое стала больше. А вы как координатор инициативы вашей, что вы пропонуете, что треба делать зараз, какие первые шаги, и что вы робите для того, чтобы нормализовать эту ситуацию? Ну, так как это уже с 1 января 2017 года стало действовать у предприятий, сейчас большинство предприятий сейчас спасаются договорами гражданского правового характера, то есть переводят сотрудников, часть сотрудников на такие договора, по которым оплачивается не процесс труда, а результат труда. То есть раз в квартал закрывается акт, закрывается на ту сумму, на которую э, может закрыть его предприятие заплатить соответственно с этой суммы налоги. Угу. Это массовое сейчас идет решение. А, конечно, есть предприятия, которые просто э, сотрудников переводят э, ну, на черный налог. На и так тоже поступают. Но есть и те предприятия, которые, они большей частью в регионах Украины, в дальних регионах, где реальная зарплата была ниже, чем 3200 2800, 800, 2500 і навіть 2 тисячі гривень. Так от такі предприятия, вони, ну, фізично не можуть платити за плату, оплату. Yes. Да, при всьому вони не можуть. От там йде конкретне сокращення сотрудників і. Зрозуміло, дякую вам за інформацію. Ну, ось така ситуація. От з такою ситуацією ми плануємо йти в Європу. З такою ситуацією ми плануємо виходити освоювати нові ринки. От, з такою ситуацією. Ми впевнено. Ну, як ми впевнено, ті, хто кого ми обрали, вважають, що ми впевнено, підемо в майбутнє. А як воно насправді ну робіть висновки і робіть свій правильний політичний вибір? Хай вам щастить.